Добрый день, дорогие участники марафона. Сегодня у нас продолжается серия удивительных встреч с учениками и ученицами Шрилы Прабхупады. Я буду останавливаться для перевода. Говинда. Сегодня... А что у нас с переводчиком? Пока без перевода. Ладно, мы продолжим. Сегодня у нас в гостях удивительные личности, ученицы Шрилы Прабхупады, Матаджи Манджуали и Матаджи Гуручарана Падма. Матаджи Манджуали — ученица Шрилы Прабхупады с 1971 года. И после того, как она получила посвящение, ее основным служением было поклонение божествам, приготовление пищи и распространение книг Шрилы Прабхупады, Санкиртана. Позже они вместе с супругом развивали британскую ятру, и после принятия супругом отреченного образа жизни для Матаджи Манджуали дом в Англии превратился в храм, и по сей день он таковым является. И также я хотела представить вашему вниманию Матаджи Гуручарану Падма. Это ученица Шрилы Прабхупады, которая присоединилась к движению в 1976 году в городе Чикаго. И основное служение, все свободное время она посвящала санкиртане, распространению книг Шрилы Прабхупады. И вместе с супругом они устраивали множество программ духовного общения для новых людей и для преданных, заботы о них. И более 20 лет, также после рождения детей, она более 20 лет развивала духовную школу для детей, которая называется Гурукула. В настоящий момент мама 3 детей, входит в совет храма и в совет Брахмачарини. В настоящий момент у нас нет переводчика. Now we don't have translator online. Yes? Because He will be in a minute. He will be in a minute. Oh, he's Yes. coming back. Yeah. So you can explain a little more. Shigurivada. In English? Yes. That's quite emotional, just hearing the Russian. Yeah. Oh, Govinda. Okay. Govinda is back. He's not silent. Говинда, вам нужно включить микрофон. Микрофон. Все, включил. I'm so sorry, my Wi-Fi went off. Okay. Вы слышали что-нибудь? Нет, не было ничего у меня. Мне нужно... I need to repeat, yes? Okay. Yeah. Тогда я повторю. Мы сегодня представляем наших удивительных гостей, учениц Шрилы Прабхупады, Матаджи Манджуали и Гуручарану Падму. Today we introduce our wonderful sisters, disciples of Srila Prabhupada, Mataji Manjuali and Mataji Gurucarana Padma. И первое я бы хотела представить Матаджи Манджуали, это ученица Шрилы Прабхупады, которая присоединилась в 1971 году. First, I would like to introduce Mataji Manjuali, who joined our movement in 1971. После посвящения ее основным служением было это поклонение божествам, приготовление пищи и распространение книг Шрилы Прабхупады, Санкиртана. After joining and after getting initiation from Srila Prabhupada, her main service was serving deities, cooking and distributing books of Srila Prabhupada. И уже позже они вместе с супругом развивали британскую ятру в Англии. And later on, with her husband, they developed our British yatra in Great Britain. И в какой-то момент супруг принял отреченный образ жизни, и далее для Матаджи Манджуали ее дом в Англии превратился в храм. Later, when her husband took sannyasa, the house of Mataji Manjuali became a temple for devotees. И также хотелось бы представить Матаджи Гуручарану Падму, также ученица Шрилы Прабхупады, которая присоединилась к движению в 1976 году в городе Чикаго.
We also would like to introduce another disciple of Srila Prabhupada, Mataji Gurucarana Padma, who joined our movement in 1976 in Chicago. Ее основным служением было удивительное служение распространения книг Шрилы Прабхупады Санкиртана, которое она посвящала все свободное время. Her service was distributing wonderful books of Srila Prabhupada, and she devoted all her time to this wonderful service. И также позже они с супругом устраивали очень много программ духовного общения для новых людей и также заботились о преданных. Later, with her husband, they organized lots of programs for devotees and took care about devotees. И после рождения детей, более 20 лет, Матаджи Гуручарана Падма развивала школу духовную для детей Гурукулу. After the birth of their children, Mataji Gurucarana Padma, she devoted her time to develop the Gurukula, the school for kids. В настоящий More than 20 years. В настоящий момент мама 3 детей входит в совет храма и в совет Брахмачарини. For now, Mataji Gurucarana Padma is a mother of 3 children. She is in the council of Yatra and прослушал последнее. Храма и Брахмачарини. И looking after ladies at the temple. Ashram and the ashram. То есть, тот, кто матаджи, который заботится также в совете о других матаджи, которые в ятре, которые живут в храме. Спасибо вам большое за то, что сегодня вы с нами. Это великая милость для тех, кто не видел Прабхупаду вживую, для всех нас, получить эту милость, получить его дух от вас. Thank you very much that you joined us today. For us, for those who haven't seen Srila Prabhupada alive, it's a great opportunity to get to know about him from you. И также я хотела бы передать слово Матаджи Мандакини, так как она духовная сестра. Хотела бы представить также матушек. First, I want to give the floor to Mataji Mandakini as your god sister. She would like to introduce you and to say a few words about you before you start. So, good evening or good morning, depending on which part of the world you all are, dear friends. Доброе утро или добрый вечер, дорогие друзья, в зависимости от того, в какой части мира вы находитесь. So yes, as Sri Gaurivada explained, it's a real joy to introduce you to my wonderful friends and sisters today. Как сказала Шри Гаурирада, для меня большая честь представить вас, моих дорогих сестер. In our tradition, when we have the same spiritual teacher, we call each other God sisters or God brothers. В нашей духовной традиции, если у человека один духовный учитель, то мы называем друг друга духовная сестра или духовный брат. And indeed, it's a very, very strong link. И на самом деле это очень сильная связь между нами. As you can see, when you are looking at us, we are not 20 years old anymore. Как вы можете понять, когда вы смотрите на нас, нам уже не по 20 лет, да. So we have gone together through a lot of moments in life. Some of these moments, they were very heavy difficulties, and some of these moments were very blissful time. И, несмотря на нас, вы можете понять, что мы вместе прошли очень много в жизни. Были моменты, которые были очень сложными, и также были моменты, которые были исполнены великого блаженства. So when we crossed calamities, we helped each other to be very brave and face the calamities. То есть, когда мы проходили какие-то сложности, суровые испытания, то мы помогали друг другу, и эта помощь как бы делала нас храбрыми в прохождении этих сложностей. And when we met with victories on the spiritual path, we were just rejoicing together.
А когда мы проходили победы на духовном пути, то есть испытывали победу на духовном пути, то мы радовались как бы победам друг друга, радовались этим моментам друг друга. That's the beauty of a spiritual family. В этом красота духовной семьи. So there is one devotee from Siberia, from the community we have in the country of Siberia called Five Truths and Goloka, the planet of cow. В Сибири, в одном из городов Сибири, есть преданный, который создал общину, которая называется «Пять истин». It's a lady we call the Vaishnavi. She wrote a beautiful poem to describe Srila Prabhupada devotees. И одна из преданных, которая живет там, она написала стих, который описывает преданного Шрилы Прабхупады. To do that, she described actually the process how a pearl is coming to be a beautiful shining pearl. И она описывает наш процесс в том, что наш процесс, как жемчуг, он будет сиять. She explains how it takes so much patience and determination, how the grain of sand gets into the shell of the oyster. Что в процессе мы проходим очень много сложностей, чтобы пройти через песок, через добраться до раковины этой устрицы. And how ultimately a beautiful pearl will come out from the depths of the ocean. И как в конечном итоге мы можем достичь этот прекрасный жемчуг из дна океана. And reveal its true nature. И открыться в своей истинной природе. She went on explaining how Srila Prabhupada, out of compassion and love, could see the real identity of his students, and he will bring their true nature to emerge and shine. И она описывает в своем стихе, что она сравнивает Шрилу Прабхупаду, что он из своего сострадания он мог видеть истинную природу живого существа, которое может в конце засиять, как этот жемчуг. And then these students, these devotees, will become jewels themselves. They will become beautiful shining pearls. И он мог, из своего сострадания, он мог увидеть в своих учениках это. И в конечном итоге его ученики смогут сами засиять, как прекрасно. Then he told them to approach all the other suffering souls and also to transform them into pearls. И он также призывал своих учеников, чтобы они обращались к другим обусловленным душам и помогали им превратиться в эти прекрасные, сияющие, драгоценные камни. And holding to each other, they will become part of a magnificent necklace. А если они будут держаться друг друга, то есть оставаться вместе, то таким образом они смогут стать каждой частью прекрасного ожерелья на шее. And we read Bhagavad Gita. Valmiki Prabhu was reading Bhagavad Gita. So you may remember that verse when Krishna says that everything is resting upon him like pearls that are strung on a thread. Мы читали Бхагавад-гиту недавно, и Валмики Прабху читал тот стих, где Кришна говорит, что я та нить, которая поддерживает все, то есть это та нить, которая поддерживает эти жемчуга. And the thread is actually Srila Prabhupada's mercy. И для нас вот эта нить, это милость Шрилы Прабхупады. So in front of you today, you have these two beautiful, magnificent and unique pearls shining. И сегодня в нашей встрече перед вами эти два прекрасных, сияющих жемчуга, камня жемчуга. They are beautiful inside and outside. Они прекрасны, они красивы как внутри, так и снаружи. So dear Manjuali, she's actually
we can already see, even without her speaking, she has a spiritual grace, spiritual elegance. И даже пока еще не слыша, как говорит Матаджи Манджуали, мы уже видим ее духовную красоту, ее духовное элегантство. And she's truly the mother of the British Yatra. И можно сказать, что она как мама британской ятры. And one of her unique quality is actually how she expressed her gratitude even in front of the greatest difficulties. И ее сила в том, что как она принимает с благодарностью все, что происходит, даже сложности, даже великие сложности. That's the sign of a true Vaishnav. И в этом выражается ее как бы природа истинного вайшнава. So she's an inspiration for everyone. Она является вдохновением для всех. And our dear Guru Sharana Padma, she's so brave. She's really Srila Prabhupada, daughter and soldier. Также наша дорогая Гуручарана Падма, Матаджи, она как дочь и солдат Шрилы Прабхупады. For so many years, she actually never stopped direct devotional service from the time she joined. Очень долгое время, все это время, с того времени, как она присоединилась к движению, она не прекращала заниматься прямым служением. She was known all over the world as a wonderful book distributor. She was the number one of the book distributors in Canada and I think in America. И она была известна по всему миру как лидер по распространению книг и в Канаде, и в Америке. And then when, as it was explained, then for I think about 20 years, she took great care of managing the Gurukul in Bhaktivedanta manner. И как уже говорили ранее в представлении, уже более 20 лет она взяла на себя эту ответственность управлять Гурукулой в Бхактивиданта Манере. And she was always welcoming us to Bhaktivedanta manner, make us feel that it was our eternal spiritual home. И она всегда приглашала нас приезжать в Бхактивиданта Манер, чтобы дать нам понять, что для нас это наш такой вечный духовный мир. So we're very, very fortunate today. Let us hear from these two wonderful devotees. И поэтому нам очень повезло сегодня, поэтому давайте пригласим их и послушаем, что они скажут нам, эти замечательные преданные. And they will give us some very big pieces of the puzzle that is Srila Prabhupada, unlimited, wonderful personality. Поэтому послушаем о безграничной личности Шрилы Прабхупады от них. Guru? Yeah. He's on silent. You're on silent. Guru, Hare Krishna, Hare Krishna. we can hear you. Thank you, dear devotees, for your welcome. It's our greatest honor to be here with you today. Дорогие преданные, большое спасибо за ваше приглашение. Для меня большая честь быть сегодня с вами. I think both myself and Mother Manjuali, we have some Russian ancestry. So we feel connected to you in more ways than one. Obviously through Srila Prabhupada, we feel a connection. Even through hearing the Russian language, I was getting emotional. I don't know why. There's some Russian blood in there. И у меня, и у Матаджи Манджуали есть предки, ну, как бы с России, русские предки, поэтому для нас, ну, помимо того, что мы связаны со всеми нашим Шрилой Прабхупадой, но даже вот сейчас для меня было слышать русскую речь, какая, видимо, кровь играет, поэтому эмоционально трогает. So thank you also, Mandakini, my dear god sister, for that wonderful introduction. I wish you would have spoken in Russian so I didn't have to understand what you were saying. But I came to the movement really in through the back door just before Srila Prabhupada left the planet.
Большое спасибо, моя дорогая сестра Мандакини, за такое представление. Ну, наверное, лучше было бы, если бы только все на русском было, чтобы я не слышала, что вы сказали. And it's only been through the grace and the shelter and the mercy of these ladies, who are like my mothers, that I'm here today. Ну, я пришла в движение за год до того, как Шрила Прабхупада покинул эту планету, и поэтому это благодаря вот этим женщинам, они для меня как матери, что я остаюсь в движении и получаю эту милость. So Mandakini and Manjuali, they're both polishing the pearls, you know. If it wasn't for her, we wouldn't be speaking today, because she has that unique quality of pushing devotees forward out of their comfort zone and encouraging them to share a little of their realization. Матаджи Мандакини, Матаджи Манджуали, они двое как те, кто полирует эти жемчуга, да, то есть делает их. Поэтому, если бы не Матаджи Мандакини, то у нее вот это качество вытаскивать других из их зоны комфорта. И поэтому, если бы не она, нас бы не было здесь, чтобы поделиться с вами. So I didn't have much personal association with Srila Prabhupada, but felt his mercy, and I'm still feeling his mercy and connection in so many different ways. У меня не было очень много личного общения со Шрилой Прабхупадой, но я всегда чувствовала, что я связана с ним, я чувствую до сих пор эту связь и посредством многого служения и общения. Through realizations, through the amazing experiences that we have had the opportunity to partake in, and also through the amazing association. Конечно же, эту связь я чувствую благодаря реализациям, благодаря тому служению и также тому служению, в котором мы принимали участие. Srila Prabhupada stressed service and separation, or the Vani aspect. Шрила Прабхупада очень подчеркивал служение в разлуке, аспект вани. And we served in separation and continue to serve in separation. И мы служили в разлуке, и мы продолжаем это делать. Knowing that hopefully we are pleasing Srila Prabhupada. Думая, то есть осознавая, что и надеясь, что мы удовлетворяем этим Шрилу Прабхупаду своим служением. And feeling and pleasing him. И чувствуя, что мы предоставляем ему удовольствие своим служением. In fact, even the devotees that had a lot of personal association with Srila Prabhupada when he was on the planet now have had to have at least 40 years of separation serving Srila Prabhupada. И даже те преданные, у которых было достаточно общения, личного общения со Шрилой Прабхупадой, когда он был на этой планете, последние уже 40 лет, у них развивается, они проходят эту стадию именно служения в разлуке. Is it hung? So it's important to understand that we can all have a connection with Srila Prabhupada. Поэтому важно понять, что у нас у всех есть связь со Шрилой Прабхупадой. It's freezing. Yeah. I'll send her a text. I'll send her a text. Okay. Krishna. Technology can be so good, but sometimes we don't know how to solve the difficulties. Да, иногда вот такие возникают сложности с интернетом. Yeah. Oh, do you want to start and we go back to Guru when she comes, dear Manjuali? Okay, because everyone's waiting. So, Yeah. And it's so lovely. Well, I just okay. I have to remember one sentence at a time.
Okay. Буду помнить говорить по одному предложению, чтобы успевали переводить. Okay, it's my great honor to be here with you today and to try and share a few of my jewel-like stories of Srila Prabhupada. Для меня большая честь быть сегодня вместе с вами и поделиться теми несколькими историями, которые у меня есть о Шриле Прабхупаде, которые подобны драгоценным камням. And I offer my humble respects to all of you and all the seen and unseen that are behind. And thank you for this opportunity. И я предлагаю свои смиренные поклоны всем вам, и тех, кого я вижу, и кого я не вижу за экраном, вот, за эту удивительную возможность. And I'd like to give a special thank you to my dear God sister Mandakini, who has been a shining light in our devotional life. И я хотел бы выразить свою особую благодарность моей духовной сестре Мандакини Матаджи, которая остается этим сияющим светом в нашем служении, в нашем движении. Not just a pearl, but a diamond. Не просто жемчуг, она бриллиант. They're both beautiful. И то красиво. And also, I just really feel so honored to be here. So thank you, Mandakini. You are taking me out of my comfort zone. Спасибо большое, Мандакини. Я очень рада присутствовать, быть здесь. Ты как бы вытаскиваешь меня из зоны комфорта. So thank you. I pray to be able to honor Srila Prabhupada's legacy in sharing some few stories that have touched my heart and kept me on the path for almost 49 years. Я молюсь о том, чтобы суметь поделиться этим наследием, которое оставил Шрила Прабхупада и которое поддерживает меня на протяжении уже 49 лет. The first time I met Srila Prabhupada was in Los Angeles. Впервые, когда я встретила Шрилу Прабхупаду в Лос-Анджелесе. It was 1972. Это было в 1972 году. And in the temple when Srila Prabhupada was coming, and Mandakini would adhere to this or acknowledge this, it was like Krishna was coming. И в храме, куда должен был приехать Шрила Прабхупада, и Мандакини может подтвердить это, было ощущение того, что Кришна должен сейчас прийти. Cleaning, making beautiful arrangements, flowers, everything like that. Мы убирали везде, мыли, украшали, везде были цветы, то есть все старались сделать наилучшим образом. Our hearts were pumping. И наши сердца, они бились. We were so excited. Мы так были воодушевлены этим. Krishna was coming. Кришна должен вот-вот прийти. In the form of our Guru Maharaj. В форме нашего дорогого Гуру Махараджа. So we heard the word. At that time, Los Angeles was the biggest temple with 75 devotees. В то время Лос-Анджелес был самым большим храмом. В нем жило 75 преданных. So we heard Prabhupada was coming and we were just in the temple room. И мы, когда услышали, вот, Шрила Прабхупада едет, мы все были в храме, в алтарной комнате. Finishing the last details. Последние детали, последние штрихи нам нужно было завершить. And we hit the floor to make our obeisances. И тут в последний момент мы все попадали на пол, предлагая свои поклоны. Manjuali, dear, do you remember there was always a smell of fresh paint when Srila Prabhupada was coming? Манджуали, помнишь? Incense and fresh paint. Всегда, когда приезжал Шрила Прабхупада, в храмах пахло краской, потому что всегда красили перед приездом. И вот добавляет Матаджи, что краска свежая и благовоние. And I think Mandakini had the same experience as me. Я могу подтвердить, походу, Матаджи Мандакини тоже самый опыт, да, ощущение, так же, как и у меня.
because I was offering obeisances on the floor, and there come these golden feet. Я помню, как я лежала в поклоне Шриле Прабхупаде, и передо мной я вижу, проходят вот эти золотые лотосные стопы. And it was like the feet were effulgent. И ощущение было, что эти стопы, они сияют. And then I looked up, and there was a giant. Наверх, и передо мной стоял гигант. A golden being, a golden saint. Золотое существо, золотой святой. Walking very to the deity, to greet the deity. Который шел размеренно, чтобы поприветствовать божеств. Noble. And elegant. Очень элегантно он шел. And powerful. И очень могущественный. And then we all got up and there was Govinda prayers. И все мы вскочили, и тут включили запись Говинда Мадипурушам. And Srila Prabhupada stood before the deity for a long time. The 3 doors were open. And this was in the old temple room at Los Angeles. And Watsika. Это происходило в старом храме Лос-Анджелеса. Шрила Прабхупада стоял перед алтарем. Все 3 алтаря, дверцы были открыты. And the frankincense and myrrh was bellowing into the air. I didn't get... Incense. И запах благовоний, дым от благовоний, он был во всем пространстве. And Jamuna's tape of Govinda was playing. И играла запись Говинда Мадипурушам Ямуны. And Prabhupada stood before the deities a long time. И Шрила Прабхупада стоял перед божествами очень долго. Just really being, just looking and offering his respects. Он просто стоял, смотрел на божества и предлагал Господу свои поклоны, свое почтение. And then he went to sit on his chair and on his Vyasasana at the back and kirtan, ecstatic kirtan. После он отошел, сел на Вьясасану, и киртан, экстатический киртан продолжался. So that was my first view of Srila Prabhupada after waiting many months, and it was something that is indelible on the mind. И это была моя первая встреча со Шрилой Прабхупадой после долгих месяцев ожидания. И это очень сильно осталось, это впечатление осталось в моей голове. Yes, so I shared that with you. And then maybe a few months later or a few weeks, I can't remember exactly what the day Prabhupada arrived, I was initiated by Srila Prabhupada. И после нескольких недель или месяцев, я не помню точно, но я получила посвящение у Шрилы Прабхупады. And it was Shringadev's appearance day in 1972. Это была инициация посвящения, проходила на день явления Господа Нарасимхадева в 1972 году. And we had to say the regulated principles, and I was so nervous. Как всегда, перед посвящением надо было сказать те 4 принципа, которым человек обязуется следовать. Я очень нервничала тогда. But I got there. And then he gave me the name Manjuali. И Шрила Прабхупада дал мне имя Манджуали. And he said, Gopi name. И он сказал, это имя Гопи. I said, thank you. Я сказал, спасибо. And then a few months later, because they needed somebody to cook, I was given Gayatri mantra. И так как были необходимы преданные, чтобы готовить, мне дали также Гayatri мантру. Я получила второе посвящение. And Srila Prabhupada, that was my first time to speak with Prabhupada. И тогда я впервые была возможность у меня поговорить со Шрилой Прабхупадой. So we had to go upstairs to Prabhupada's quarters in Los Angeles. И тогда, то есть на посвящение, на получение браманской инициации, нам нужно было подняться наверх, в комнату Шрилы Прабхупады. And so I was so nervous, but we went in to get the Gayatri mantra.
Я также нервничала, но все-таки мы зашли, чтобы получить мантру Гаятри. And I was so nervous. Prabhupada was trying to teach me how to chant the mantra, which fingers. And I was doing it wrong. And he said, not on the cracks. И Шрила Прабхупада учил, On the pads. как читать мантру Гаятри, а у меня все не получалось. И Шрила Прабхупада говорил, не надо на том месте, где неправильно ты делаешь. Вот так он обучал нас. And so, welcome back, Guru. Guru? You carry on. That was Prabhupada's mercy. He knew what a rascal I am. Sorry, carry on. Anyway, so those are, do you want to carry on? I just told you carry on. Huh? You carry on. No, you were in your flow. You can carry on. Should I tell one more story? Okay, well, you sure? No, you go. We'll finish with this. Oh, no, it's... No, you carry on. You carry on. Okay, well, do you want to hear a second story? Or do you want Guru to... Because wasted. No, you go ahead, because my internet connection is unstable. Yeah, but while it's stable, maybe you should speak. Out at any time again. You carry on. We don't hear you very well, Guru. I can try. Can you hear me now? Okay, I can hear you, but your screen is freezing sometimes. Yeah. So you tell one more story. You tell one more story. Okay. Shall I say one more story? Shall I say the marriage story? Yes, please. The marriage story. You probably have heard these stories before, but I have a little handful. Может быть, вы некоторые истории слышали, да, но есть у меня истории рассказать. So this was in 1972, October 1st. 1 октября 1972 года. And I was asked to get married. Мне предложили выйти замуж. And I had 24 hours to make up my mind. То есть даже меня попросили выйти замуж, и у меня было 24 часа принять решение, да или нет. It was like India, they have arranged marriage. Это как в Индии, да, есть браки, которые устраиваются. Can you explain how it took place? Yes, I will. So my Jaya Tirtha, who was the temple president, and he asked if I could, if I wanted to get married, and I thought he was. I'm talking too much. No, that's okay. That's okay. Anyway, I was asked to get married by the temple president. Так Джая Тиртха, кто был президентом храма тогда, он подошел и спросил, не хочу ли я выйти замуж. То есть президент храма предложил мне. I thought he was going to ask me to marry one of the brahmacharis, so I asked, who did he have in mind? И я так подумала, как это было тогда, что он предложит мне кого-то из брахмачари в храме, и поэтому я спросила, а кого он имеет в виду? He said, me. А он сказал, за меня замуж, за кого же еще? I'd never talked to him. А я раньше с ним никогда даже не разговаривала. Except for what are the deities wearing tomorrow? What color? Кроме того, что спрашивать, в какие одежды наряжать завтра божества, в какой цвет. So then I said, can I let you know tomorrow? И я так подумала, можно я до завтра подумаю и завтра отвечу? He said, okay. Он сказал, хорошо. So all night I sat on my sleeping bag in a room, in the brahmacharini room. И так всю ночь в комнате, где жили брамачари, где мы тогда жили, я сидела на своем спальном мешке. There were 23 of us brahmacharinis in one room. То есть тогда в одной комнате нас жило 23 брамачарини.
all the sleeping bags were lined up one by one. То есть все спальные мешки, они вот так вот рядом лежали. You had to get your sleeping bag down before evening arti, otherwise you end up by the bathroom. И надо было постелить свой мешок спальный до вечернего арати, иначе если ты опоздаешь, то ты будешь самый последний спать возле душевой. Anyway, we were young. Ну, мы тогда молодыми были. And we wanted to serve. И мы хотели всегда служить, мы были готовы служить. So I remember I sat on my bed all night, sat up just praying to Srila Prabhupada. And what is the decision, a big decision in life? And I heard very clearly it would be good for my spiritual life. И так я всю ночь сидела на своем мешке этом спальном и думала, молилась Шриле Прабхупаде, какое же решение принять, какое же решение. И я услышала откуда-то, что это будет хорошо для твоей духовной жизни. So then next day I said to Jayatitha, okay, I'll get married. И на следующий день я подошла к Джайатирте и говорю, окей, я выйду замуж. He said, okay, 7 days, Saturday, we get married. Хорошо, через 7 дней в субботу у нас будет свадьба. So I rang my mother, just talking, and I said, by the way, mother, I'm getting married next Saturday. И тут я как-то позвонила на днях маме, просто поговорить. И невзначай так говорю, ну знаешь, мам, кстати, я замуж выхожу через 7 дней. See, we were in the Krishna bubble. What does it mean, Krishna bubble? Well, we were in the Krishna kind of cave, you know? Мы были, как сказать, в своем миру. В миру. Yeah, we were in that reality. And so we didn't even think, I tell my mom. So my mother said, can I come? То есть для нас это была наша реальность, мы жили в реальности Кришны, поэтому, ну, я сказала маме, да, и мама спрашивает, а могу я приехать? She was in Chicago, 2,000 miles away. А она тогда жила в Чикаго, это 200 миль. So we got a ticket and she came. Мы купили билет, и она приехала. So for the wedding, it was the tradition that you made a kurta and a bead bag and cooked a feast. И a kurta, a shirt for your husband, and you made a bead bag for prayer bag, and then you cooked a feast, of course. И была традиция тогда, что на свадьбу ты должна сшить курту для своего мужа, мешочек, и, конечно же, приготовить пир. And we asked Srila Prabhupada if he wanted to come. И мы спросили Шрилу Прабхупаду, хочет ли он прийти тоже. And Prabhupada, usually the marriages were in the temple, but some of the devotees weren't following. So Prabhupada said, have our wedding in the garden. И обычно раньше свадьбы проводили в алтарной комнате, в храме, но Шрила Прабхупада сказал, давайте проведем свадьбу в саду. So the wedding was, and Prabhupada invited us to come and see him after the wedding. То есть прошла свадьба, и Шрила Прабхупада пригласил нас зайти к нему, поговорить с ним после свадьбы. So we had the wedding, and at that time, Srila Prabhupada was giving Bhagavatam class every morning. А в то время, когда Шрила Прабхупада жил в храме в Лос-Анджелесе, каждое утро он давал лекции по Шримад Бхагаватам. And about 4 days before, I think the tape is the 26th of September, Srila Prabhupada speaks in Bhagavatam class about his own marriage. И именно за 4 дня, где-то 28, кажется, сентября, есть запись. Шрила Прабхупада во время лекции по Шримад Бхагаватам рассказывает о своей свадьбе. And he said that he wanted to marry one particular woman and who was very beautiful. And then his father said, oh, no, it's better you marry this woman, a different woman. Шрила Прабхупада рассказывал, что сам он хотел жениться на одной девушке, которая была очень красивая, но его отец посоветовал ему жениться на другой. Because he said a beautiful wife could be the enemy because she could distract you from Krishna. Отец сказал ему, что красивая жена может быть врагом для тебя, поскольку она
отвлечет твое внимание от Кришны. So that's the background. So anyway, we had the marriage and we went to see Srila Prabhupada, bringing him a plate of prasad. То есть вот так Шрила Прабхупада за 4 дня до нашей свадьбы говорил на лекциях. Итак, после свадьбы мы поднялись к Шриле Прабхупаде с большим подносом прасада. And Prabhupada was sitting in his garden in Los Angeles like he often did in the afternoon. И Шрила Прабхупада сидел в своем саду в храме в Лос-Анджелесе, как он обычно делал после обеда. So we came to the door of the garden, and Srila Prabhupada was sitting, and he looked up at Jaitirtha, and he looked at me, and then he looked at Jaitirtha. He said, "Oh, she is beautiful." И когда мы подошли к дверям, воротам сада, чтобы зайти к Шриле Прабхупаде, Шрила Прабхупада посмотрел на нас, посмотрел на Джаятиртху, посмотрел на меня и говорит ему: «Ах, она красивая у тебя». Oh no, I'm an enemy already. И я начала думать: о, я уже врагом стала, я уже враг. But Prabhupada just smiled and winked. Но Шрила Прабхупада улыбнулся и покачал головой. He was being a loving father. Он всегда был очень любящим отцом. Every bride is beautiful. Он говорит: каждая невеста, она красивая. And then we went and gave Prabhupada on his plate. We put the plate down, and he wasn't taking prasad, but he was taking a drink. Мы подошли, предложили Шриле Прабхупаде тарелку, поднос с прасадом. Он не принимал, кажется, тогда прасад, но он выпил напиток. So the drink was like an almond kheer, like an almond milkshake, kind of an almond kheer, you know. Напиток был такой молочный с миндалем, как миндальный кхир, такой как милкшейк. Pistachio, and it was nice. And Prabhupada took a drink. Там были фисташки, и Шрила Прабхупада выпил, попробовал напиток. Savored. He closed his eyes. Он закрыл Took глаза. another drink. Еще выпил. Looked at Jaitirtha. Посмотрел на Джаятиртху. And she can cook. И что, она еще и готовить может? And I thought, okay, at least I can do that. Я подумала про себя, ну, Thank you, Srila хотя бы я готовить умею. Спасибо, Шрила Прабхупада. And then Srila Prabhupada made us come and sit very close to him, right at his feet. И Шрила Прабхупада пригласил нас сесть рядом с ним, прямо у его лотосных стоп. And he said, so what does your parents think of this Krishna consciousness? И он посмотрел и говорит: ну что ваши родители думают о нашем сознании Кришны? And I told Srila Prabhupada my mother had come from Chicago for my wedding. И я говорю: Шрила Прабхупада, моя мама приехала из Чикаго на мою свадьбу. And that I had taught her to chant Hare Krishna. И я научила ее повторять Харе Кришна. So when she washed her dishes, she would chant Hare Krishna. Поэтому, когда она моет дома посуду, она поет, повторяет Харе Кришна. And Prabhupada liked that. И Шрила Прабхупаде это очень понравилось. And then Prabhupada said to me, because he knew that I didn't know my husband or anything, and he said, so he said that a marriage is successful if Krishna is in the center. Шрила Прабхупада посмотрел на меня, и он знал, что я вообще своего мужа не знала раньше. Мы с ним не общались, и поэтому Шрила Прабхупада сказал, что брак будет успешен, если в центре вы поместите Кришну. And he said, affection comes through service. И он сказал, что привязанность, влечение, оно придет благодаря служению. And he gave us his blessings. И он дал нам свои благословения. And I gave my dakshina. My mother gave me a check for $50 for my wedding present. Моя мама тогда подарила мне на свадьбу чек $50, и я отдала Шриле Прабхупаде как дакшину. So I offered Prabhupada my dakshina. Я предложила Шриле Прабхупаде дакшину. And many years later, my mother gave me the check back
with Srila Prabhupada's signature on the back. И много лет спустя моя мама дала мне обратно этот чек, где была подпись Шрилы Прабхупады. Pay to the account of A.C. Bhaktivedanta Swami on the back. И там было написано, что оплатите счет Бхактивиданты Свами. And that is one of the treasures in my temple room. И это одно из тех наследий, тех сокровищ, которые я храню в своей алтарной. So that is my marriage story I share. Вот история моей свадьбы, которой я хотела поделиться. Now it's Guru's turn. Сейчас очередь Шри Гуручарана Падма. Very beautiful. Very beautiful. Thank you so much. Спасибо большое. Krishna has his plan, and I think the Russian devotees want to hear more of Manjuali's stories. Somehow they're going. It's going into my internet and Krishna's energy, making it stop. У Кришны свои планы. Он хотел, наверное, чтобы преданные услышали больше историй, которые расскажет Матаджи Манджуали, поэтому он отключил мой интернет. Well, I'll speak a little, but if my internet cuts out, then we'll go back to the sweet, lovely Manjuali and hear her treasure house, dig into her treasure house of mercy. Посмотрим, я тоже расскажу истории, но если вдруг у меня опять слетит интернет, то вернемся к прекрасным историям, которые хранятся в сокровищнице Манджуали. So when I joined the temple, I was on my way actually to a beautiful farm community called New Vrindavan. Когда я присоединилась к движению, я была направлена в прекрасную общину New Vrindavan. Because I was attracted to Srila Prabhupada saying, simple living and high thinking. Поскольку меня очень привлекли слова Шрилы Прабхупады, где он говорит, что простая жизнь, но и возвышенное мышление. And I felt I wanted to live my life like that. Я хотела прожить так свою жизнь. However, when I arrived at the temple in Chicago, I was swept up in a wave of book distribution. Но так случилось, что пока я ехала в храм Нью Вриндаван, я заехала в Чикаго, и меня просто снесло вот этим ураганом движения Санкиртана, распространения книг Шрилы Прабхупады. So I had no introductory training. То есть никаких вступительных курсов я не проходила. No sabbatical. Никакого года, как сказать, я не саббатический год, да, когда берут, чтобы от чего-то отречься. But all my education and training was on the front line. То есть все мое образование, которое я получила в движении, и тренинги, все прошли на передовой. At that time, every temple around the world was trying to be part of Srila Prabhupada's spiritual revolution by distributing as many books as they could. В те годы каждый храм пытался достичь хороших успехов именно в распространении книг Шрилы Прабхупады, таким образом доказать. It was a transcendental competition to get Srila Prabhupada's favor. В то время это было трансцендентным соревнованием, чтобы получить милость Шрилы Прабхупады. Because we knew that every week he would be reading the newsletter and noting all the scores of all the temples around the world and how many books they had distributed. Поскольку мы знали, что каждую неделю Шриле Прабхупаде предоставляется отчет, и в этом отчете Шрила Прабхупада прочитает, какой храм сколько книг распространил по всему миру. So the airport that I distributed at was called O'Hare, or it's called O'Hare, but Srila Prabhupada O'Hare Airport. Я распространяла книги в аэропорту, и аэропорт называется O'Hare, но пишется как Харе, поэтому Шрила Прабхупада всегда называл его аэропорт O'Hare. And all the great Sankirtan book distributors, they wanted to come to this airport because it was like a place of pilgrimage. Srila Prabhupada had been through there, and it was a very special place to distribute books.
И все санкиртанщики, все распространители книг всегда хотели приехать в этот аэропорт, распространять книги там, поскольку это было как местом паломничества, потому что Шрила Прабхупада там бывал, приезжал, и вот для них это было таким местом. So the temple president, he said, "You're not going anywhere. You're staying here," because I went out and had some success in the first day. И так как первые дни я вышла распространять книги, у меня хорошо получалось, то президент храма сказал: ты никуда не уедешь, ни в какой новый Вриндаван, ты останешься здесь. But it was a great opportunity and some of the happiest days of my life. Но это было большой удачей для меня, и это были одни из самых счастливых дней в моей жизни. Because can we tell the newcomers that you were distributing the same books that we are reading during the marathon? Yeah, we were distributing. Well, I actually had to distribute 500 Krishna books a day. 500, that was our quota. As you know, Krishna, 10th canto of the Srimad Bhagavatam, and I'm so enlivened to hear that you are all taking part in this reading marathon retreat. Because Srila Prabhupada, this is his heart and soul, his books. Матаджи Мандакини добавила, что на самом деле Матаджи Гуручарана Падмана распространяла книги, те, которые мы сейчас читаем во время вот нашего марафона чтения книг. То есть тогда была норма распространять 500 вот это Кришна-бук, да, книга Кришна, который раньше назывался «Источник вечного наслаждения». И я очень вдохновлена, что вы сейчас читаете эти книги, потому что мы распространяли, и Шрила Прабхупада говорил, что это моя душа в этих книгах. And, you know, Srila Prabhupada, you know, said, books are the basis and purity is the force. Шрила Прабхупада говорил, что книги — это основа, а чистота — это сила. And you, I'm sure, have read of the sacrifices Srila Prabhupada went through to actually publish and print these books. И вы наверняка читали или слышали все те аскезы, все те сложности, которые должен был преодолеть Шрила Прабхупада, чтобы написать и напечатать эти книги. Even before making the epic journey to America, Srila Prabhupada was distributing his Back to Godhead magazine in Delhi in the 1950s. Даже до того, как Шрила Прабхупада отправился вот это свое путешествие в Америку в 50-х и 60-х годах, он распространял журнал «Обратно к Богу», «Back to Godhead» в Дели. Why? Because it was the order of his spiritual master that he print books, and he print books in English in the English language to the Western world. А почему он это делал? Потому что это было наказом его духовного учителя, чтобы он печатал, печатал и распространял это знание на английском для тех, кто читает на английском. So in the blazing heat, he would go shop to all the tea rooms, trying to distribute the Back to Godhead magazine. And, you know, he had very little money, very little clothes, and even once almost fainted. I think he fainted in the street. И вот в такую жару в Дели он ходил от двери к двери по маленьким магазинчикам и распространял этот журнал «Обратно к Богу». И даже однажды он упал без сознания от этой жары. And when he went to the printer to supervise the printing, the printer would ask him, Swamiji, why are you going through such hardships just to print this literature? И когда он отправился к, как это называется, там, где печатают книги, журналы, его издатель, он спросил: Свамиджи, почему вы проходите через все эти испытания, чтобы напечатать эти книги, столько сложностей? And Srila Prabhupada replied, because it's my mission. It's my mission. А Шрила Прабхупада ответил: это моя миссия. So we also embraced the Srila Prabhupada's mission. И мы также получили это, как бы мы имеем возможность принять эту миссию Шрилы Прабхупады. Because he was fulfilling the order of his guru, and we were trying to fulfill his mission, be a part of his mission.
так как он выполнял наказ своего духовного учителя, а мы приняли его миссию, чтобы выполнять и следовать как бы его миссии. And of course, we had Srila Prabhupada's amazing example of his faith through challenges and his determination to spread this message of Krishna consciousness. И у нас была эта возможность получить этот нектар от Шрилы Прабхупады, чтобы распространять сознание Кришны другим. So by pleasing him in this mission and in this service, we experienced the magic of Krishna consciousness. И служа ему, помогая ему в его миссии и выполнении его служения, мы получали этот нектар от Кришны. Of course, I'm preaching to the converted because I know in Russia, many devotees, including Mother Mandakini, took great risks to bring Srila Prabhupada's books to Russia. Я знаю, что проповедь в России, преданные из вас, кто распространял, кто проповедует, и, конечно же, сама Матаджи Мандакини, проходили очень много сложностей, было очень много рисков, чтобы привести книги вообще в Россию изначально. So by taking risks ourselves, sometimes it was hard and we had to take some risks, but through the experience, we had some amazing experiences of witnessing Srila Prabhupada's mercy and magic through our endeavors to distribute books. И принимая эти риски, следуя этим сложностям иногда, то мы получали необыкновенный опыт. И через этот опыт мы видели, как проявляется магия Шрилы Прабхупады, его величие. We were praying to be ambassadors of mercy. И мы молились, Yeah, go ahead. мы молились, чтобы быть этими посланцами его милости. And we were trying to be agents of goodwill in the world. И мы молились стать агентами его доброй воли. And through this service, we tried to develop Srila Prabhupada's compassion for the conditioned souls. И по милости Шрилы Прабхупады мы пытались развить в себе сострадание к обусловленным душам. One time when I was in the airport, I met the great legend boxer Muhammad Ali. Однажды в аэропорту, когда я распространяла, я встретила легендарного великого боксера Мухаммеда Али. Now, he was actually a very spiritual man. Он был очень духовной личностью. And he was very pleased to receive a book. И ему очень понравилось, когда он получил эту книгу. I think he met Bhakti Tirtha Swami. Oh, yeah. So he was on connection. Yes, he was on a spiritual journey, wasn't he? Yeah. Absolutely. So они также встречались с Бхакти Тиртхой с вами, Мухаммед Али. Srila Prabhupada really emphasized reading the books and knowing the books. Шрила Прабхупада очень подчеркивал, что мы должны читать его книги и знать, о чем он писал. And he shared his great mercy through devotees. We were like an army, so there were devotees on the front line, then the devotees in the temple, they were the backup, and the pujaris, they were trying to make the deity so beautiful so that when guests come from the street, or the airport or the street, they would have the darshan of the lordships. И вся наша команда в храмах, она работала сообща, то есть были преданные на передовой, те, кто распространяли, были также преданные, как в тылу, можно сказать, пуджари, повара. Пуджари, они прекрасно украшали храм, божества, чтобы люди, когда приходят, могли лицезреть форму Господа, прекрасную форму Господа. So all together, we were working together to fulfill the order of Srila Prabhupada to distribute his books. И таким образом мы работали сообща, мы работали все вместе, чтобы исполнить этот наказ, эту просьбу Шрилы Прабхупады в распространении книг. So one time, one of my godbrothers, Dhananjaya Prabhu, who I think he will be speaking with you, he shared a story
Однажды мой духовный брат, I didn't hear, Дананджак Прабhu, он также будет в один из дней говорить здесь. Он рассказал очень интересную историю. He said that on Srila Prabhupada's deathbed, he was, of course, Srila Prabhupada, even on his deathbed, was translating the books. Если вы знаете, Шрила Прабхупада, даже уже находясь на своей, в конце жизни на земле, он продолжал до последнего переводить книги. So there were many of his senior disciples there, speaking with Srila Prabhupada and concerned about how this movement would go on without him. И многие старшие ученики Шрилы Прабхупады, они были вместе с ними, они обсуждали, спрашивали его, как же будет развиваться движение без него. And Srila Prabhupada said, the damage is already done. The damage? Like he was saying, his books have gone out in such a great, the damage is done, not the damage, but the effect of Krishna consciousness, as we can see in Russia today. Шрила Прабхупада сказал, что на самом деле, как сказать по-русски, то есть бомба уже заброшена, то есть книги уже распространены, они уже там, то есть не нужно беспокоиться. So I was very privileged and to be a part of, and you know, in those days, of course, have those wonderful experiences. И для меня это была большая возможность именно получить эту милость в те дни, заниматься этим служением. But the lesson is that even as we continue, we will try to share something of our of what Srila Prabhupada gave us with others. И урок тот, что продолжая, мы пытаемся делиться тем, что с другими, тем, что нам дал Шрила Прабхупада. We can try to, you know, share Srila Prabhupada's kindness and his all his amazing qualities just by, you know, speaking about him and his message to others. Мы можем делиться этой милостью, которую дал нам Шрила Прабхупада, просто рассказывая о нем и рассказывая о его учении, которое он оставил нам. And later I came to London in 1979, and I was under the care of Mother Manjuali and also Mother Mandakini. Позже, в 1979 году, я приехала в Лондон, и я уже жила там под руководством, под, скажем так, оберегаемой заботой Матаджи Манджуали и Матаджи Мандакини. So this is valuable association, and that's what we must seek out in our lives. Association that will help us to rise up and above. И это именно то общение, которое мы ищем в жизни, которое помогает нам подняться и которое помогает нам развиваться. And seek out deep friendships with each other. И искать вот этого, ожидать этой глубокой дружбы друг с другом. So that we can help each other to progress in spiritual life. И таким образом, чтобы мы могли помогать друг другу развиваться в духовной жизни. We're all a little rough around the edges. Конечно же, мы все, у каждого свои углы неоточенные есть. But rubbing together, we become very, very smooth and polished, hopefully. Обтираемся, и таким образом мы становимся очень гладкими и, ну да, отполированными. So now I'm going to hand over to my dear friend Manjuali, and maybe she can share some more of her stories. Передам микрофон опять моей дорогой сестре Манджуали. Может, она еще поделится какими-то историями. Спасибо большое. I really want to honor Guru and the wonderful sacrifices she made in the early days. Я хотела бы еще раз подчеркнуть, как бы уделить тот уважение гуру Чарна Падма Матаджи за то пожертвование собой, как бы, да, жертвоприношение, которое она принесла в первые годы своего служения в движении. But through those sacrifices,
I received so much in return, especially the wonderful friendship of these devotees. Но благодаря этой самопожертвованности, да, я получил очень много в ответ, в особенности от таких возвышенных преданных. Srila Prabhupada was a warrior in Mahaprabhu's army. Шрила Прабхупада, он является воином в армии Господа Чайтанья Махапрабху. And we were all, and especially Guru Mataji, and we were just trying to support that endeavor. И мы, как его ученики, особенно такие преданные, как Gurucarana, Padma Mataji, мы пытались поддержать его, то есть помогать ему в его служении. In Krishna consciousness, we had the book distribution and we had the deity worship. And they, as Guru said, they supported each other. В нашем движении мы распространяли книги, было движение Санкиртана и также поклонение божествам, те, кто оставались в храме. И эти две команды, они поддерживали друг друга, помогали друг другу. Srila Prabhupada gave us a whole package to become Krishna conscious. Шрила Прабхупада дал нам как бы полный пакет того, как стать счастливым в сознании Кришны. At the center of it was the holy name. В центре, конечно же, всегда это святое имя. The holy name was our gateway. Holy name was what? Our gateway. The holy name was the holy name linked us all together. То есть святое имя, оно объединяло нас всех вместе. And so I just wanted to tell a story about deity worship. Я хотела бы рассказать историю о поклонении божествам. Srila Prabhupada knew that he introduced us to deity worship. Srila Prabhupada introduced us to deity worship. Шрила Прабхупада, он представил нас этому служению, то есть поклонению божествам, он дал нам это служение. He invited Krishna to come in the Archa Vigraha form, in the deity form. Он пригласил Кришну принять эту форму Арча Виграхи, форму божеств, пойти в эту форму. And he taught, like Mother Jamuna, one of our dear god sisters, he sent her to a temple in Vrindavan to learn the art of deity worship. И он попросил Матаджи Ямуну, одну из наших старших сестер, он отправил ее в храм в Индии, чтобы она там научилась вот этому искусству поклонения божествам. So in the early days, and Mandakini, of course, was the second pujari of Radha Londonishwar. In the early days, deity worship was kind of the glue, that our life surrounded around serving the deity. Morning, noon, and night. И в то время, вот Матаджи Мандакини знает, она была также пуджари в храме Радха Лондонишвары. Поклонение божествам было как тот клей, который связывал нас всех. Мы выполняли поклонение утром, днем и вечером. And I was very fortunate in my early days to serve Rukmini Dwarkadish in Los Angeles. Я была очень удачлива получить эту возможность поклоняться божествам Рукмини Дваракадхиши в Лос-Анджелесе в те дни, когда я только присоединилась к движению. Srila Prabhupada's grace. Это все милость Шрилы Прабхупады. So one day, Srila Prabhupada, this is a little story that shows everything Prabhupada did was a teaching. Я хочу рассказать историю из моего поклонения божествам. И самое интересное, что все, что бы ни делал Шрила Прабхупада, это было его, как сказать, научение нас. So when in the morning, Srila Prabhupada, after his morning walk, would come to have darshan of the deity. То есть каждое утро Шрила Прабхупада выходил на утреннюю прогулку, а по возвращению он шел на приветствие божеств. And he would come in, and there would be 3 pujaris with the chamra when the doors open, and the incense would be wafting through the temple. И
возле каждого алтаря было, то есть было 3 пуджари возле каждого алтаря с чамарами, которые омахивали божества, и запах благовоний, он выходил просто из всех окон алтарной комнаты. And Srila Prabhupada would come to each altar and stand and have darshan of the deity. И Шрила Прабхупада, он подходил к каждому алтарю, и он стоял, смотрел на каждое божество. And then he would go and sit on his asana. И позже он отходил и садился на свою вьясасану. And there would be kirtan and then class. То есть потом был киртан и лекция. So one day after class, И однажды после лекции, в один из дней, I was cooking breakfast for Krishna. я готовила завтрак для Кришны. And Shruti Kirti came to the kitchen. И Шрута Кирти зашел на кухню нашу. Did you dress the deities today? He said. И он смотрит на меня и спрашивает: сегодня ты одевала божества? Prabhupada wants to see you right now. Шрила Прабхупада хочет увидеть тебя сейчас же. I went, oh my God, I've done something wrong. И я так думаю, что-то я, наверное, натворила, что же я сделала такого? So I took off the apron and ran upstairs. Я сняла фартук и быстро побежала в комнату Шрилы Прабхупады наверх. Offered my obeisances, and Prabhupada offered my obeisances to Prabhupada. He was sitting at his desk in his quarters. Шрила Прабхупада сидел в своей комнате за столом. Я зашла, предложила свои поклоны Шриле Прабхупаде. I can still see it in my eye. Я до сих пор вижу My mind's eye. Я до сих пор вижу эту сцену перед глазами. The walls were blue in the room. В комнате были голубые стены. And there's saffron golden curtains. И золотые шафрановые занавески. And Prabhupada, the sun was coming in, the morning sun was coming in behind Srila Prabhupada. Из-за Шрилы Прабхупады из окна светило утреннее солнце. And he was golden again, golden. И Шрила Прабхупада, он сиял золотом просто, опять золотой Шрила Прабхупада. And so I offered my obeisances and I asked Srila Prabhupada, have you called me? Я зашла, предложила поклоны и сказала: Шрила Прабхупада, вы звали меня? He said, did you dress the deities today? Он спросил: ты сегодня наряжала божества, одевала божества? I said, yes, Srila Prabhupada, is it okay? Я сказала: да, Шрила Прабхупада, все ли нормально? And he said, you have done very nicely. Хорошо сделала, да. And he said, thank you. Я говорю: спасибо большое. And he said, the more you serve Krishna, the more you decorate your heart with Krishna consciousness. И он сказал: чем больше ты служишь Кришне, тем больше ты украшаешь свое сердце сознанием Кришны. He said, always remember Krishna. Он сказал: всегда помни Кришну, Always serve Krishna. всегда служи Кришне, Always love Krishna. всегда люби Кришну. And this life will be perfect. И тогда твоя жизнь будет совершенна. And the next life will be perfect. И следующая жизнь будет совершенной. For you will go back to Godhead. Так как ты отправишься обратно к Богу. This wasn't just for me. This was for all of us. И эти слова, они звучали не только для меня, они звучали для всех нас. Prabhupada taught to remember Krishna, to serve Krishna, and to love Krishna. This is the ticket back home to Godhead. То есть Шрила Прабхупада, он учил нас, как узнать Бога, как полюбить Кришну. И таким образом он давал нам билет для возвращения обратно к Нему. And Srila Prabhupada motioned to Shruti Kirti to get his little purse. И Шрила Прабхупада попросил Шрута Кирти дать ему его сумку. And Prabhupada put his golden hand into his purse. Шрила Прабхупада засунул свою золотую руку в сумку. Took out $20, Достал оттуда $20. handed it to me for Krishna, И протянул их мне для Кришны. a donation for Krishna's dresses. Он сказал: это пожертвование для одежды, для Кришны. Again, Srila Prabhupada teaching by example.
always offering darshan, offering donation to the Lord. And so Prabhupada was teaching again. То есть каждое действие Шрилы Прабхупады — это его урок нам. То есть он показывал, что мы должны служить Кришне, давать пожертвования. And Srila Prabhupada said, I said to Srila Prabhupada, this will go for the Janmashtami outfit. И я сказала Шриле Прабхупаде, да, я использую эти деньги для одежды на Джанмаштами. And he just smiled like this. Он улыбнулся вот так вот. Thank you very much. Спасибо большое. Beautiful. Such a touching story, so touching. Какая трогательная Prabhupada история. preaching, everything Prabhupada did was preaching, and it was encouraging, and it, preaching. Все, что делала Шрила Прабхупада, это была проповедь, и она вдохновляла. So it's actually such a beautiful story, Manjuali. It shows that all services, in a way, can bring you to Krishna, even if somebody cannot study the scriptures or speak. Это история, очень прекрасная история Манджуали, поскольку она показывает, что даже если человек не может изучать, что-то делать такого. By cooking for Krishna or by sewing a dress for Krishna, one can reach perfection and go back home to the spiritual world with Krishna. То есть человек не обязательно нужно изучать досконально что-то, но он может выполнять служение, которое он может, готовить для Кришны, шить одежду для Кришны, украшать алтарь, и таким образом вернуться к нему, отправиться обратно к Богу. So it's for everyone, for the great scholar and for the humble housewife. То есть это учение, оно для всех, и для великих ученых, и для простой, скажем так, домохозяйки, которая может выполнять простое служение. I think if I could just add that it's showing how Srila Prabhupada gave us many different ways in which we can access or serve Krishna. And that was a wonderful thing. And that is the wonderful thing about Bhakti Yoga, that whatever we have, we can use in Krishna service. Если я могу добавить, это то, что это показывает нам также то, что Шрила Прабхупада дал нам различные способы, при помощи которых мы можем служить и прийти к Кришне. То есть это также показывает красоту бхакти-йоги, то есть существует много различных способов. I had a big mouth and was very aggressive, so that's why I was given the service on the street. У меня такое умонастроение, я довольно-таки агрессивная, и, видимо, поэтому для меня была возможность получить такое служение на передовой, на улице. But Manjuali had a finesse and artistry, grace, and very good attention to detail. So she was given the intimate service of serving Krishna on the altar. Но у Манджуали, у нее такое умонастроение, очень тонкое, очень артистичное, поэтому она получила возможность такого интимного служения, украшения алтаря Кришны. Actually, Srila Prabhupada, though, the frontline warriors, those that went out and did the books, were very, very dear to Srila Prabhupada. На самом деле, те, скажем так, воины, которые выходили на передовую и выполняли это служение, распространение книг, они были очень-очень дороги Шриле Прабхупаде. And in the early days, every Saturday, all the pujaris, everybody went on Sankirtan on Saturday, all day long, from early morning to late at night. And we took lunch with us. And so the whole temple would go on Sankirtan on Saturday. В те первые дни, движения, в те годы, скажем так, первые годы, все, даже пуджари по субботам, с утра до ночи, все, кто до этого всю неделю скажем так, выполняет служение в храме, они должны были выходить на Санкиртану. Мы брали с собой обед в коробочках и целый день выполняли служение распространения книг. So this is Srila Prabhupada's movement. И это движение Шрилы Прабхупады. So we are trying to move our hearts. И таким образом мы, будучи в этом движении, мы можем, подвинуть, то есть придвинуть свое сердце, зашевелиться, заставить свое сердце шевелиться. Move the hearts of others.
и также заставить сердца других шевелиться. and create some movement in society. То есть, как бы дотянуться до сердец других и таким образом расшевелить людей в этом обществе. So this will be either through the wonderful taste of prasadam, И это можно сделать благодаря либо прекрасному вкусу прасада, by taking darshan of the beautiful form of the Lord, или благодаря тому, что человек увидит прекрасную форму Господа на алтаре, by touching one, even by Srila Prabhupada said, even by touching one of his books, one Прабхупада gets говорит, benefit. что даже если человек дотронется до книг до его книг, то он может уже приблизиться. So each and every one of you, even by touching books, even before you reading the books, you're all getting the benefit and moving your heart along. То есть все мы, даже до того, как мы открыли книги, чтобы их читать, мы дотронулись до них, и таким образом уже это действие, оно дотрагивается до наших сердец, достает до наших сердец. And these days I also, and I know Mother Manjuali as well, we tend to beautiful gardens so that we can, through our, fingers, we can offer beautiful flowers and fruits to Krishna and Srila Prabhupada. Я знаю, что вот Матаджи Манджуали тоже, многие из нас, мы сейчас стараемся держать какой-то сад, чтобы занимать свои пальцы, свои руки в служении, и таким образом выращивать цветы или фрукты, которые мы позже сможем предложить Кришне, божествам. So this is a great gift that Srila Prabhupada has given, that we can connect in whatever way suits us. И это великая удача этого движения Шрилы Прабхупады, что он дал нам столько различных способов, возможностей, при помощи которых мы можем приблизить свои сердца к служению и Кришне. I'd like to add to that actually we're telling stories from many, many years ago, but these stories are timeless. Я хочу добавить, что мы рассказываем от истории, которым уже очень-очень много лет. Они случились очень давно, но эти истории, у них нет, как сказать, срока давности, у них нет времени. Because they actually remind us, and they have been so influential in helping us to sustain almost 50 years of service. Поскольку эти истории, они напоминают нам, они дают нам возможность оставаться, да, следовать наставлениям и оставаться в движении уже более 50 лет. This is the science of self-realization. Это наука самоосознания. So the secret we can share together is to have a good daily program. Секрет, который здесь заложен, это то, что мы можем оставаться вместе благодаря каждодневным программам. To chant our rounds with mind and heart. То есть в программу должно быть включено повторение наших кругов сосредоточенно. To take shelter of each other and help each other on the path. И принимать прибежище друг у друга и помогать друг другу в этом пути. We're reaching out with the books, but we have to reach out within our community as well. Что мы должны распространять книги, но мы также должны оставаться в связи с нашим, скажем, сообществом, там, где мы живем, общиной. And support each other in whichever way that is possible. И помогать, поддерживать друг друга всеми способами, всеми возможными способами. And we know just being in incarnation, there are challenges. Every one of us have had so many challenges in life. И мы знаем, что, рождаясь в этом мире, имея это тело, мы все проходим свои сложности. У каждого есть свои сложности. Sorry. Yes. And those challenges are actually, like Mandakini was saying before, it's polishing. И эти сложности, как Мандакини Матаджи говорила до этого, они оттачивают нас, они полируют нас. And it encourages us to pray. И они вдохновляют нас молиться. Because Krishna is in the heart of all as Paramatma.
поскольку Кришна, он присутствует в сердце каждого из нас, как Параматма. So we take shelter of each other and the holy name and our Guru Maharaj. Чтобы мы принимали прибежище у нашего духовного учителя и друг у друга. And the Lord. И также Господа. Any questions? Есть ли какие-то вопросы? На самом деле у нас есть один вопрос. Он связан с Санкиртаной. In fact, we have one question. It is connected with Sankirtana, book distribution. С распространением книг, да? With book distribution. Да, да. Скажите, пожалуйста, Шрила Прабхупада, он сам проповедует, когда мы распространяем его нектарные книги? И, пожалуйста, поделитесь своей историей Санкиртаны, какой-то интересной. There is a question about book distribution. Could you please No. She's the queen of book distribution. Could you please tell whether it is Srila Prabhupada himself who preaches when you come to a person distributing a book? And could you please share some of an interesting story from your experience of book distribution? So the first part was whether Srila Prabhupada told us what to do? No. Whether when you come preaching to a person, whether it is Srila Prabhupada himself who preaches at this moment. Well, when I used to, there wasn't a day that I went on Sankirtan that I didn't feel fearful. Не было и дня, чтобы, когда я выходила на Санкиртан, я не чувствовала страха. So every day, every minute from the beginning, and between each person I would meet, I would chant Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srila Srivasadi Gaur Bhaktivinoda. То есть каждый день, то есть от каждого человека, к кому я подходила, между как бы эти моменты, я всегда повторяла Джая Шри Кришна Чайтанья, эту мантру. And I would continuously, just every minute, pray to Srila Prabhupada and to the Panchatattva that I could just be an instrument in their mercy. И я каждую минуту я держала молитву, как бы в уме, молитву Шриле Прабхупаде, чтобы я могла оставаться инструментом в его руках и руках Господа. And it was a fixed meditation, just yearning to be an instrument, just praying very hard. Please engage me in your service. Это была постоянная внутренняя молитва, как мольба о том, что, пожалуйста, займите меня служением. Sometimes we got arrested on the streets. Иногда нас арестовывали на улицах. And sometimes in the airports, people would come and do like clicky things while we were talking to people, make clicking noises with some clickers, they call. Иногда во время того, как мы проповедовали кому-то, другие люди подходили и создавали какой-то шум, какой-то звук, мешая нам. But by praying constantly, the magic happened, and we would meet the most incredible souls who would be recipients of Srila Prabhupada's mercy. И благодаря постоянной молитве, которая происходила внутри, мы могли, то есть случалось так, что мы встречали удивительных людей, которые получали, которые были готовы принять эту милость Шрилы Прабхупады. So I will share just one quick story. Я поделюсь одной историей с вами. So we were told that Iceland, the country called Iceland, that the people there like to read lots of books. Нам рассказали, что в Исландии, в этой стране, люди очень любят читать книги. They didn't yet have television. В то время у них не было еще телевидения. And only one devotee had been there previously. И только один преданный ездил туда как-то раньше. And he had brought a shipment of books and left them with one person he met. He had left these books with him. И он привез туда большой как бы груз
книг, и он оставил у одного человека как на хранение, кого он там встретил, он оставил на хранение. So we wanted to go on this, because Krishna consciousness is a great adventure, and definitely Sankirtan Yagya is the greatest adventure. И мы, конечно же, хотели поехать туда, в эту Исландию, в эту страну, на остров, поскольку сознание Кришны и, конечно же, Санкиртана — это очень великое приключение, скажем так, большое приключение. So myself and a friend, we booked our tickets to go to Iceland. Итак, я с одной подругой, мы купили билет, чтобы поехать туда. And we were trying to get the name and contact details of this person who had stored all these books in Iceland. И мы пытались найти этого человека, его телефон, его адрес, у кого тот преданный оставил вот эту большую партию книг. But the time came to go and we hadn't got the contact details. И к тому времени, когда уже было время лететь, мы так его телефоны и контакты так и не нашли. So we just decided to go and pray very hard to Srila Prabhupada to use us as instruments in his service. И что мы решили, что мы все равно полетим и будем молиться Шриле Прабхупаде, чтобы он занял нас в его служении. So we got on the plane and I started talking to the gentleman next to me, as you do on a plane, sometimes talk to the person next to you. И так мы сели в самолет, и я начал разговаривать с человеком, который сидел возле меня. Ну, когда в самолете летишь, всегда же разговариваешь, часто. I explained to him what our mission was, what we were doing, and like Я рассказала ему, для чего мы летим и вообще какая наша цель полета туда. Somehow it came out. I had the name of the person, but I didn't have his contact details. So I mentioned the name to this gentleman next to me on the airplane. And he said, "Oh, he's my friend." То есть у того преданного я узнала, как зовут того человека, кому он оставил партию книг, а адреса и телефона не было. Ну, в то время вообще телефонов, сотовых тем более, ничего не было. Поэтому я этому человеку упомянула, что вот я знаю этого человека, то есть у него книги. И он сказал, это мой друг. So this was very inconceivable to us. Out of all the people I could sit next to and of all the planes going to Iceland, this person was the friend of the gentleman that had all the books. Это просто непостижимые, скажем так, планы Кришны, да, что из всего самолета я сидела рядом именно с тем человеком, который знал того, у кого были все книги, то есть сохранены. So when we arrived in Iceland, they put us in a nice hotel. То есть, когда мы прилетели в Исландию, нас поселили в очень хорошую гостиницу. And the friend hosted us, and we spent three weeks distributing books door to door in Iceland. И, то есть, тот человек, он помог нам разместиться, и мы жили там 3 недели и распространяли книги, ходя от двери к двери. So this was a little story about how through prayer and surrender and taking risks, the magic happens, the magic of Lord Chaitanya's Sankirtan movement. То есть это вот подтверждение тому, как благодаря молитвам, благодаря преданию случается вот такая вот магия, случаются такие чудеса, чудеса, которые устраивает Господь Чайтанья. Guru? Yeah. You know, just that was last year, we went with a group from Siberia to a Harinam tour in Europe. В прошлом году Матаджи Мандакини рассказывает, как с группой преданных из Сибири устроили фестиваль Харинама тур по Европе. Chanting Hare Krishna in the street and distributing books and prasad. Повторяли, пели Харе Кришна на улицах, распространяли прасадам. We went to Germany. We met a god brother who was on the verge of leaving his body. Wow. И мы были в Германии у преданного нашего духовного брата, который как раз оставлял тогда тело. And he made us promise that we will go to Iceland. Oh, really? Он обещал нам, что мы сможем отправиться в Исландию тоже.
So you have to come with us if we go to Iceland. Yes. Поэтому я спрашиваю, поедешь ли ты с нами, если мы поедем в Исландию? There'd be lots of books distributed, but there's still no center, I don't believe. So let's go, Icelandic preaching. Конечно же, там, It's кажется, only a hop. It's only a hop and a skip and a jump from Russia. книг там много распространилось, но, кажется, центра до сих пор нет большого. Can I ask a question to Manjuali? Я хочу задать вопрос Манджуали, можно? Getting dark, it's raining out, so I gotta move. Yeah, it's getting dark out there. Yeah. Can you tell us how, when we face the biggest difficulties, how to keep our faith strong and not to be discouraged? Такой вопрос. Когда мы сталкиваемся с какими-то сложностями, как оставаться вот на этом пути, чтобы эти сложности, эти проблемы не отвернули нас от этого пути в сознании Кришны, как оставаться на нем? So we've all had challenges, and as we introduced at the beginning, I was a young lady when my husband took sannyas. Да, очень большие сложности, конечно, случаются. Допустим, я была тогда еще очень молодой, когда мой муж решил принять саньясу. With a small child. Вот? With a small child. И у нас был еще маленький ребенок, да. And it was a big challenge. Для меня это было большим вызовом. But actually, it was a gift as well. Но с другой стороны, можно сказать, что также это было и каким-то даром, подарком. Because actually, when Krishna takes everything away, he gives you himself. Поскольку, когда Кришна забирает у тебя все, он дает тебе себя. You have nowhere to go. Поскольку нету inside. Поэтому нужно отправиться внутрь себя. Человек идет внутрь. Им просто молиться. When I was a little girl, my mother's mantra was never Когда я была маленькой, мантра моей мамы была следующая. Never underestimate the power of prayer. Никогда не недооценивай силу молитвы. When the mind is going, it says in Bhagavad Gita, the mind is our best friend or worst enemy. Когда ум улетает, да, как мы знаем из Бхагавад-гиты, что ум может быть нашим и лучшим другом, и самым злейшим врагом. So we have to be watchful of our mind. Поэтому нужно следить за своим умом. And know that this material world is temporary. И помнить, что этот материальный мир, он временен. But it's also a huge opportunity to have a human birth. Но также это великая возможность иметь человеческую форму жизни. And by the grace of Srila Prabhupada and so many saints, we have the opportunity to, in community with others of like mind, to actually make this life count. Но благодаря Шриле Прабхупаде и стольким другим святым у нас есть возможность жить в этом сообществе людей, у которых те же принципы, те же интересы, да, тоже умонастроение, чтобы помогать нам, то есть жить в таком сообществе. So some of us, we live outside in our little homes, so our homes become our temples. Ну, кто-то из нас, мы живем в своих домах, да, и эти наши маленькие квартиры или дома становятся храмами. And we have a regulated program in our homes. И мы следуем этой программе у себя дома. That gives us a foundation in our spiritual pursuit. И это дает нам основу, как фундамент для нашего духовного поиска. And we study the books, we study the literature. Мы читаем книги, изучаем литературу. We do our little puja as appropriate. Мы выполняем пуджу как следует. And we take the holy name. И мы принимаем святое имя. And we always try to have the mind turning in our mind. И мы всегда пытаемся сделать так, чтобы ум, он был настроен. In this age of Kali, the holy name is the medicine. В этот век Кали
лекарством является Святое Имя. So our relationship with the holy name is our relationship with Krishna. И поэтому наши отношения со Святым Именем — это и есть наши отношения с Кришной. Especially in this age of Kali, when we are so much challenges. Особенно в этот век Кали, когда столько много вызовов и столько много сложностей. Mahaprabhu taught Harinam, Harinam, Harinam Eva Kevalam, Kalu Nasteva, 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 Gatiranya. Это то, что учил Чайтанья Махапрабху. So we chant and we try to develop, we take the association of those that are saintly, those that help us. Мы пытаемся повторять, и мы должны принимать общение с теми людьми, кто может помочь нам, то есть со святыми личностями, с возвышенными личностями. We're mindful how we interact with each other. Но мы должны помнить, то есть всегда следить за тем, как мы общаемся с другими людьми, друг с другом. And we try to follow our Guru Maharaj with humility and gratitude. Следовать нашему духовному учителю со смирением и благодарностью. And a sense of wonder. И, конечно же, чувством чуда. Wonder, big eyes, big ears. То есть мы должны всегда ожидать чего-то с открытыми глазами, с открытыми ушами, с открытым сердцем. And know that Prabhupada's path is a path of compassion. И помнить, что путь Шрилы Прабхупады — это путь сострадания. It's a path of love. И это также путь любви. So when we meet people on the street, we're meeting the divine within them. Поэтому, когда мы встречаем людей на улице, мы встречаем духовное, то есть божественное, что есть в них. The divine is meeting the divine with the divine book. Божественное, то, что есть в нас, то, что мы пробуждаем в себе, встречает то божественное, что есть в них, с тем божественным, что дал нам Шрила Прабхупада в своих книгах, с этой божественной книгой. So ultimately, challenges make us understand that we are vulnerable. То есть эти сложности, эти уроки, они дают нам возможность понять, что мы уязвимы. But through prayer, we understand we are blessed. Но благодаря молитве мы можем понять, что мы благословлены. Srila Prabhupada said the future is bright. Шрила Прабхупада сказал, что будущее, оно светлое. So by taking care of each other and the Sangha, we take care of our own journey. Благодаря заботе друг о друге, благодаря заботе о санге, имея эту сангу, общение, мы можем отправиться в этот путь. We are a family of devotees. Так как мы являемся семьей преданных. And we have to be kind to one another. Поэтому мы должны быть добры друг к другу. Even though we all have broken bits. Хотя у всех у нас есть какие-то поломанные части, то есть у всех есть свои сложности. Thank you so much. Thank you. And I know it's not much time, but I would like also to ask a question to Guru for all our audience online. A lot of the audience, actually, we have a lot of ladies in the audience. And I have to say that you've been successful in your devotional service to your Guru in so many aspects. We won't have time to talk about all of them. But one thing... I'm still trying. You're trying well. And Krishna has blessed you with wonderful children who became beautiful devotees, very sincere, very pure, very qualified. I don't know in Russia, but some of the young people may know your daughter Janavi. She's well known all over the community as a very sincere bhajan singer, and she's preaching beautifully. And the two others may not be known, but they're very qualified. So can you tell our new practitioners, how can we
can we help so our children will become, happy in Krishna consciousness and not fall into the trap of Maya, especially at youth when the senses are so strong. Oh, sorry, Govinda. Sorry. Yes, I remember. I will translate. Матаджи Мандакини спрашивает, что хотя не так много времени осталось, но хочет задать вопрос Матаджи Гуручарана Падме для преданных, так как в аудитории наверняка очень много матаджи, очень много женщин, и она говорит, что Матаджи Гуручарана Падма очень успешна в своем служении, вот, и у нее 3 детей. Не знаю, все ли известны, всех ли мы знаем здесь, но в русскоязычном пространстве, да, но многие наверняка знают Матаджи Джанави, которая прекрасно поет, это вот одна из дочерей Матаджи Гуручарана Падма. И как вопрос Матаджи Мандакини такой, как воспитать детей, как дать им эту любовь эту, к сознанию Кришны, скажем так, да, как воспитать их в сознании Кришны так, чтобы когда дети растут, взрослеют, не попасться как бы в ловушки майи, когда уже чувства начинают туда-сюда смотреть, да, то есть как вот это сделать, как суметь это сделать. Right. Thank you so much for that lovely question, Mandakini. Спасибо большое за такой вопрос, Мандакини. So the yagya for this age is Sankirtan yagya. Как мы знаем, яги этого века это Санкиртана ягья. In other yugas, in other ages, there would be, fire sacrifices and other forms, deity worship. В другие юги были другие способы поклонения. Это и жертвоприношения огненные, и пышное поклонение божествам, и другие. So I feel within my heart that through engaging in this Sankirtan Yagya and all the sacrifices that went with that, somehow Krishna blessed us with 3 wonderful Vaishnav souls. Я думаю, что благодаря той Санкиртана яге, тому служению, тому преданию, которое мы старались делать, я старалась делать, что Кришна благословил нас этими возвышенными как бы душами. With every book distributed, it's like putting grains in the fire of sacrifice. С каждой распространенной книгой это было как бросание зерен в огонь, в яги. So I feel very fortunate in this regard that I've been a caretaker of these 3, well, not just my 3, but many children who have passed through our school, our Gurucarana here at Bhaktivedanta Manor. И для меня я очень рада, что у меня была возможность быть, скажем так, заботиться, не только о своих 3, но о других детях, многих детях, которые прошли через нашу Гурукулу, которые учились в нашей Гурукуле. And the main principle by which we take on this service is not to force children in any way. Основной принцип, которому мы следовали в этом служении, был, конечно же, не заставлять детей, ни в коем случае. But to be a model of how we would like them, what we would like them to engage with, be a model of that for them in the way we speak, in the way we eat, in the way we chant, in the way we associate with others. Но быть примером для них, быть тем примером для них, то есть в том, как мы повторяем, как мы общаемся, как мы служим, как мы общаемся, разговариваем друг с другом. То есть быть для них примером. Это был основной принцип. Krishna consciousness is a joyful process. Сознание Кришны — это радостный процесс. And so we want the children and the youth to have very joyful and meaningful experiences. И поэтому мы хотим, чтобы наши дети, молодежь в сознании Кришны, они испытали этот радостный процесс радости в сознании Кришны. Creating lots of opportunities for them in art and music and comedy and drama, so many areas of life. Создать для них возможность испытать различные, скажем так,
в различных отношениях себя и в музыке, и в искусстве, и в спектаклях, и в других областях. Srila Prabhupada especially valued the arts. Шрила Прабхупада очень любил искусство, он очень ценил это. And encouraged his devotees, in drama and music and painting, whatever. И он всегда вдохновлял своих преданных в этом отношении, все, что касается музыки, искусства, культуры, рисования, да, картин. So in this way, creating joyful experiences, happy times, and good association for them. И таким образом создавая для них тот опыт, возможность испытать радостные моменты. I mean, my children have all been on a youth bus tour. Youth bus tour. Going on a bus around different countries, yeah. То есть мои дети, они тоже ездили вот с автобусами, как молодежи по стране. Where they met, they went to various countries. Last year they went to Europe and met, had wonderful friendship, making new friends and being with each other. То есть они на автобусе, вот молодежь путешествует по Европе в прошлом году, они встречаются с другими людьми, знакомятся, становятся друзьями. Having lots of adventure as well. И также много и приключений случается. You have to say that this bus tour, it's between devotees. Oh yes, it's all devotees. It's a ISKCON youth bus tour. То есть это преданные, молодые преданные, вот, или дети преданных, или молодежь организуют такой автобус, садятся и путешествуют по разным странам, по разным городам, проповедуя. So I think we have to invite our Minister of Youth, Manoram Prabhu, to come to Russia and organize the first Russian youth bus tour. Может быть, нужно пригласить нашего министра ИСККОН по молодежи, да, чтобы приехал в Россию и организовал такой молодежный тур, то есть молодых преданных. And they go from town to town and they do dramatic performances and kirtan, and it was very character building, and it was a change. What's the word? My daughter Janavi did not even sing until she went on the bus tour. She never sang. Поскольку этот такой тур, автобусный тур, где собирается вся молодежь с разных стран, преданные, они очень сильно вдохновляют друг друга. Допустим, моя дочь Джанави, она до этого тура, до того, как она отправилась в такой тур, она даже и не пела, то есть она не занималась этим. So it was a life-changing experience for them to be with other youth from other parts of the world or country that also shared the same beliefs. То есть для них это возможность испытать и общаться, то есть это открывает какие-то новые грани в них, да, изменяет жизнь каждого, поскольку они встречаются с молодыми преданными из других стран, то есть с молодежью, которые как бы следуют таким же принципам, такому же служению. And finally, because I could say lots, but we're short of time, taking them to India when they were young but old enough to understand. И, в заключение, потому что я могу много, конечно, рассказывать, но времени у нас не так много. Когда мы ездили с ними в Индию, когда они были еще маленькими, но уже достаточно взрослыми, чтобы понять что-то. Help them to experience that we were part of something very ancient and very much practiced, or in a wider, on a larger scale. Чтобы они могли понять, что мы практикуем сознание Кришны на Западе или в другом каком-то городе, в другой стране, где, можно сказать, нас не так много, что мы являемся частью, чтобы в Индии на больших фестивалях они могли почувствовать, что мы являемся частью большой древней традиции, которой следуют миллионы.
So those are my little reflections on the topic, and everything else was the mercy of Srila Prabhupada. То есть это вот мои наблюдения, мое понимание в относительно вопроса. Все остальное это милость Шрилы Прабхупады. Because children have to, they have to make their own commitment. We can't just expect them to be devotees. They need to come to their own commitment of faith to take up the practice seriously. Поскольку дети, да, вот те, кто родился в сознании Кришны, мы не должны ожидать от них, что все, они, так как они родились у нас, они тоже должны быть преданными 100%. То есть они должны сами подойти к этому принятию и желанию принять эти принципы и принять этот авторитет и следовать. Thank you very much. Thank you. Спасибо большое. Мы завершаем наш эфир, и хотелось бы, конечно, поблагодарить наших сегодняшних гостей за это удивительное погружение. Мы сегодня точно стали богаче, и в нашем сердце стало больше Прабхупады. We are finishing our katha for today, and we want to thank you so much, our guests, because today during this almost 2 hours, we became richer because our heart became more of Srila Prabhupada in our heart. With your sharing, with your experience, with your stories. И вы знаете, сегодня в прямом эфире нас смотрело более 100 человек, и еще будут смотреть в записи. И очень много благодарностей. Прям очень много благодарностей. Since we are online now, there are online, there are more than 100 people watching us now, right now. And of course, this talk is recorded because some devotees are working, some are sleeping still in different parts of the world. So it is recorded on YouTube channel. So more devotees will watch. And even now, with these 100 people, they are writing lots of words of gratitude for you. Well, thank you. And sorry for my technical difficulties on my side. Hopefully one day we'll be able to have a Russian adventure as well in your presence. Большое спасибо и прошу прощения, что были технические неполадки с моей стороны. Надеюсь, что когда-то у нас получится. We won't have to worry about the Wi-Fi connection. Может, получится встретиться, скажем так, наяву, чтобы не было проблемы Wi-Fi и так далее, интернета. Спасибо большое. Thank you so much, dear Manjuali, dear Gurucarana Padma Prabhu. It was so beautiful to have you online. You already were in Russia, and we hope you come for Russian adventure. Большое спасибо, дорогие Манджуали и Гуручарана Падма. Вы уже ездили в Россию, уже было это, но большое спасибо за то, что присоединились онлайн, чтобы поделиться своими историями, своей. And thank you to all the technical team, and thank you for all the wonderful audience who is listening with us. We wish you to keep in good health and safe. Большое спасибо всей команде, которая помогала настроить, подключить и так далее. Большое спасибо всем тем, кто сейчас смотрит. Мы всем желаем здоровья. And to dive during the day in the reading of Srimad Bhagavatam and in the session of question answers where you can ask all the questions you have to make progress in spiritual life. И чтобы в течение дня вы желаем погружаться в этот нектар Шримад Бхагаватам, чтение Шримад Бхагаватам, и также ту сессию вопросов-ответов, то есть когда вы можете задавать свои вопросы, любые вопросы. Thank you very much. Wonderful. Bless you all. Hari Bol. Hare Krishna. Glories to Srila Prabhupada. Gratitude. All glories to Srila Prabhupada. Слава Шриле Прабхупаде.